Ми знаходимося на 10-му етажі першого поверху під'їзду. Я вас потеряла. Ні, я Є. просто дивився, що вам потрібно. Ми тут лампу не знайшли. Пойдемо, щоб ви на технічний етаж. Да, сейчас на технический этаж пойдем. Ну тут, по крайней мере, замок целый. Так, тут замок целый. Ну, давайте, здесь у нас двери нет. И вот начинается с первой ступени. Двери, угу. двери не мы видим от голубей очень классную да. вещь. Но выход на, на, крышу у нас... Ой, двери, двери не Да, двери не надо будет их тоже вешать, искать двери. И видишь, тут, тут ну, скажем, относительный порядок, угу. потому что в сентябре его убирали. Давайте, давайте дальше посмотрим. Вот здесь. Вот. А что это за? Это технический люк. Пошли дальше. Mm. Так, тут тоже двери нету надо. Здесь тоже двери нету. Здесь вот есть только у нас такая, слава богу, металлическая дверь, которая прикрывает. Так же само. Заходим. Включаем. Ой, елка. Опа. А ну наверное, у нас лампочка перегорела. Короче, у нас да. тут и светло не пока. Да, тут у нас и светло Ну ничего, заменим. Лампочка перегорела. Заменим светло. Лампочка. Ну, это же вам придется, чтобы заменивать, как минимум, и с фонариком приходить. Ну, заменим делать. Где тоже такое состояние, только голубей несколько раз больше. видишь, идем, идем дальше. Ну я бачу тут поинтереснее. Да, тут очень интересно копирую свою подъезду, в общем, технический этап очень интересный. Выше, например, Ой. Прямо над головами. Ребята. Ой. Вот. Здесь Рубиная колония самая большая в нашем доме. И тут просто нечестная колония. Да, запах, конечно, да. я не знаю. Дом... Мы будем чихать точно. Тут фитер, почему я обращаюсь к кирпичи? потому что здесь у меня не хватило, и того нету. Это всего лишь 100 кирпичей потребно, так? Да, я не знаю. Это приблизительно 100-150. Надо просто посчитать технологические отверстия, сколько у нас их тут. Ну, их где-то 20, да, где-то столько, что на той и на той стороне. Тут надо. А что это у нас за ванна? Это специально так? жители. Видно, здесь до того, как это вода была, капала, крышка, тут люди поставили. А, чтобы да, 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 не капало шуб. на да, десятый да, повод? Да, абсолютно правильно, да. Ой, ёлки. Ну, по логіці, якщо є великі, то де маленькі. Ой. Тут саме веселіше. Да, саме весело, по-моєму, А в принципі, те, що... Усі окна відкриті і е, не поставлені, ну, крім голубей. Це що ще, яка шкода для цього під'їзду. Гуляє е, холодний вітер, остиває домиш. Ага. Да, тому тут ця проблему поки ми її добивали. Тобто це має бути саме холодніший під'їзд, так? Ну, в сенсі, 10-му поверху саме не холодніший. Значить, технічно виглядає. Ага. Там, ну, я думаю, що ми здесь, напевно, Подзабиваем фанеры, потому что стекла, стекла технологическое это для того, чтобы ну, светло было, да, uh -huh. проходил свет. Но судя по тому, как это все видео разбивается, то мы, наверное, здесь пробьем фанерой на зиму, чтобы зимой. А потом уже на следующий год будет у нас программа. А может какую-то пленку еще? Ну вот, например, если вы стекло, то пленка. Пленку вы все равно не разобьете. Ну, то есть поверх этого какую-то прозрачную пленку? Да я думаю, что мы тут фанерой запьем уже. Mm -hmm. Дело в том, что сейчас э, мастера нет, стекло резать, надо же стекло резать же, что, правильно, по размерам. Mm -hmm. Вот я раньше был на а сейчас я, он не работает. Поэтому, наверное, мы все-таки забьем это, забьем фанерой, пройдемся и сделаем. А там по логике проход на другой, другой да, пакет, да? Да, туда можно идти. А что там, такие же самые? О, кастрюля. А это утеплитель якийсь? Да. Это он на всех этажах, да? Что? Это он на всех этажах. Нет, на техническом Ой, круто. Я так понимаю, что я кого-то извлекала. Короче, там забито чимось, и они не вылетают. Самые злачные места нашего дома. По крайней мере, злочнее я не бачила. Там один голубь все. Не, в прямом смысле он так знаю, повис. Мы, по-моему, в других подъездах я но но тут какие-то штуки, чтобы подниматься, а тут нема? Нет, вот тут вот, сложная лестница. Тут ну как, это шлифтеры все работают. Все а, -а, Да. то есть не так. Да, все есть, а тоже двери надо, двери сняты, их же где-то надо теперь брать. Это же не то, что они там у нас лежат, знаете, где-то Как будем где-то их брать, шукать, смотреть. Ну, вот такое вот у нас состояние дела. Вот Веселуха. Нормально. Ведем порядок, будет тут самое красивое.